Привет всем. Приехал автомобиль Sportage 3. Владелец Сергей. Приветствую, Сергей. Здравствуйте. Сергей, какого года машина-то? Машина 15-го года. 15-й год. Какой пробег? 135. 135. Сколько владельцев? Один. Один владелец. Так, и комплектация у нас комфорт, да? Да. Комфорт, передний привод, механика. Тут климат-контроля нету, да, наверное? Просто однозонные. Просто кондиционер, да? Да. Так, кондиционер, тряпочка, комфорт. Передний привод, механика, значит, комфорт, комплектация. Дальше. Когда застучала машина? На 90. На 90 тысяч. Сейчас стучит здорово. Вот подъезжал, Да, горячая. Стучит прямо, заезжала машина. Отражается между стен, от ворот. Прямо чувствуется перекладка, стучит. Масло кушает? Да. Масло кушает. Сколько? Много? Ну, где-то литр на 2000. Литр на 2000. Ну, это нормально так. Так, здесь у нас коцка. Мятину снимаем. Так, дальше. И этот, что еще хотел спросить? Какое масло заливаете? 5.30. Сейчас вот заливаю ЗИГ FE. Угу. 5.30. Ну, такой. И через сколько? Каждые 10 заливаю. Каждые 10, да? Ну, надо пораньше будет заливать. Раз 7 тысяч. Мгм. После капиталки. Так, какие-то дополнительные у нас эти пожелания будут? Стартер, это генератор. Ну, и желательно, если есть возможность, как называется? По подвеске? Да, подвеска тоже. Подвеска тоже Подвеска посмотреть. тоже. Да. Ну, подвеску с Сашей. Так, я по двигателю. Катализатор на месте? Катализатор, если есть возможность выбить, если есть. А если он хороший? Ну, Если вы будете настаивать, ну, конечно, Саша растает и согласится с вами. Да. Но если он хороший, да, ну, оставляйте. Ну, как бы я слышал, что там вроде как и задирают из-за катализатора. ну, это Kia Rio и Ceed задирают, а эти из-за катализаторов не задирают. У них другая проблема. Не из-за катализаторов, да, а из-за перегрева. Вот. Проблема в том, что он еще в пробках, когда жарко, обороты падают. Дроссель чистили, обороты падают, когда вот жарко, вот именно когда вот стоишь в пробке, дергаешь его, вот он может даже до того, что заглохнуть. Но это точно не катализатор же. Нет, это я просто говорю, еще проблемы. Да, но это все разберется, почистится. Так, дальше. Значит, стартер-генератор обслуживаем, не знаете, да, пока еще, про что говорю? Ну, это с Сашей тогда решите, да, вы об этом не разговаривали, да, Саша пока чуть-чуть занят. Ну, в принципе, чего, все, машина нравится, машину ремонтируем, да, оставляем в семье, да? Да. Поэтому здесь. Оставляем здесь, то есть Всё. меняем цепь, если есть Да, возможность. ну, это в любом случае цепь меняем, потому что залезаем один раз, чтобы больше не залезать туда, меняем Да, цепи и все. да. Так, дальше. И что еще там? Давайте запускать тогда. Залезаем в машину, запускаем, дадим послушать. Аккуратнее. Не Даем торопитесь. ужаснуться? Не торопитесь, спокойно. Даем ужаснуться. Подкапотка у нас вот в таком состоянии не мытая, не знаю, сейчас зима, морозы, подкапотку, наверное, трогать тоже не будем. Чуть-чуть погазовать, не надо вылезать, не надо. Чуть-чуть погазовать надо, маленечко нажал на газик, отпустил. Вот так. Отпустил. Еще раз нажал, опустил. Все отлично, глушим. Так, окно можно закрыть, вот это, правое. Правое. Ага, а левое оставляем полностью открытым. Ну, в принципе, все понятно, Сергей. Вот, Саша вот пришел уже, все. Сейчас с Сашей разговариваете. В принципе, что еще-то спрашивать? Все нормально. А, да, с очередью что? То есть вы записывались, да, стояли, ждали, да? Да, нас? долго. Все, Ну, все. было вежливо. Все тогда. Спасибо. Мы прощаемся со зрителями, да, и начинаем к разборке мотора. До свидания, Сергей. Спасибо. Всё. До свидания. Все. Сань, здорово. Привет. Ром, привет. Начали. Значит, что у нас еще? Нужно посмотреть катализатор по просьбе, обслужить генератор со стартером, да? Да. И вопрос еще остается открытым: сцепление жестковатое, туговатое. О, и защита. Защита пипец просто. Надо бы, наверное, поменять будет. Скворцы живут. И со сцеплением вопрос, как вы знаете, на
она уже как бы сцепление другое мальца, и здесь двухмассовый маховик. Если маховик в плохом состоянии, то его придется менять. Но это как бы к капитальному-то ремонту не относится, это можно приехать и после капиталки все сделать. Но раз уж коробку снимаем, так будет дешевле, правильно? Безусловно. Безусловно. Чтобы еще раз не платить за съем и постановку коробки. Вот. Плюс катализатор, он просит удалить. Саня говорит, если он нормальный, я удалять не буду, хоть убивайте меня. Так, все нормально, снимаем все снизу. Подушки открепляем от мотора и на стол вот на этот выгружаем мотор посредством подъемника. Начинаем делать. На улице мороз, не знаем пока, что с радиаторами будем делать. Может быть, при сборке помоем, если там морозов не будет, при сборке помоем уже. Когда собирать машину будем, заранее ее пригоним со стоянки, разберем все и помоем. Масло с двигателя слили. Сливаем с коробки масло сливаем обязательно, это же механика. При снятии коробки сливается масло. Масло чистенькое, нормальное. В двигателе было черное, грязненькое. Мотор на столе, вытащили. Саша все уже сделал, колесики на месте, машина готова к отправке на стоянку. Катализатор нижний в идеальном состоянии. С этой стороны катализатор в идеальном состоянии. Открутим, посмотрим через коллектор. Я думаю, что все с ним будет хорошо. Ничего удалять пока не нужно будет, пока каких-то явных признаков не начнутся, признаки какие-то. Все, сейчас разбираем мотор, показываем вам, дефектуем. Саша снял кат-коллектор. Ну, там Ему, короче... куска у нет, видно даже на камере. Блин, не фокусится. Так, нажми пальцем. Это место, да? Ну, короче, мы тебе поверим, Александр. Айфон, короче, не фокусируется. Да. Мы тебе поверим. В общем, только что я снимал, было... Ну, нижний-то хороший. Нижний хороший. И верхний, с одной стороны, нормальный, а с другой развалился, короче. Как-то так, значит, под замену. Друзья, Корея Авто предлагает теперь еще одну дополнительную услугу при капитальном ремонте корейских двигателей G4KD и G4NA. То есть мы устанавливаем дополнительно теплообменник от КАЕ, вот, ставим масляные форсунки, которые пошли с завода с 2017 года. То есть как бы искореняем задиры в дальнейшем после капитального ремонта. А теперь у нас еще одна дополнительная фишка, дополнительное оборудование, это магнитики на масляный фильтр. Вот. Это одно из самых дешевых решений, но очень стабильное и работающее. Вот, обращайтесь за дополнительным оборудованием. Тут не обязательно снимать двигатель, все можно сделать просто так. Сань, еще раз повтори. Ну, код на машине был P014. Несоответствие фаз по выпускному распредвалу. Ну вот на ползуба не совпадает. Надо будет разобрать, посмотреть. Здесь вот в нолик выставили. Выпускная шестерня стоит ровненько, а впускная не доходит на ползуба. Все понятно. Посмотрим, по какой причине. Куда? Ну вот здесь вот так вот она. Так, здесь хорошо. Совпадают дальше. Что? Нет, как раз не совпадают, Лех. Ну как же, полоски? Нет, полоски. не совпадает. А на чё не ползуба не совпадает. А, ты про это вообще. Должно быть все четко, да? Да. Посвети вот сейчас. Ага. И тут что? Ну здесь-то сейчас не пока, оно стоит в нуле, как было. Если метки выставить, то на ползуба не будет совпадать. Ага, все. Мотор не чистый, грязноватый снизу будет совсем. И здесь тоже. Так, ну что, Саш, скажешь про насос? Да, наверное, поменяем мы насос. Все опять не так. Так он весь удранный, блядь. Ну-ка еще. Пересветы, конечно, большие. Ну ладно, ладно, ладно. Здесь вот он. Здесь. Рекомендательный характер, да? Ну, поменяем, да, я думаю. Нет смысла здесь экономить. Лаковые отложения присутствуют, крышка грязная, насос под замену.
То есть у нас катализатор, вырезается насос под замену. И третьего не миновать, да? Отгадайте, что это будет. Мы так ставим на маховик двухмассовый, блин. А чё по фазовращателю, Сань? Сейчас разберем, посмотрим, что с фазовращателем. Мне кажется, шпонку начала сворачивать. Еще раз. Мне кажется, начала шпонку сворачивать. Ну, сейчас посмотрим. Понятно. В общем, выпускной фазовращатель под замену. Вот. Все же на всякий случай его нужно поменять, потому что не просто так там все. И у нас получается 2 гидрокомпенсатора под замену, остальные в отличном состоянии убрали на хранение. Сняли головку. Так, смотрим. Второй. Третий. На третьем поменьше. Угу. Переворачиваем. Задиры. Что-то как-то не двигаешься ты, да? Дальше. Отвечай, Сашка. Слушай. Здрасте. Последняя сторона. Здесь какие здоровые, смотри, Да. вообще жирная прямо. Ну, стучал-то так нехило. Да, ну что у нас тут пока? Значит, насос под замену, фазовращатель под замену. Что еще? Катализатор вырезаем. Что-то весь набор прямо, да, у Катализатор нас? вырезаем. Я не знаю, что мне распредвалы мне не очень нравится. Даже ты недаром ходишь, смотришь на постели-то, да, все? Ну, да. Ну, постели так еще терпимо, нормально. А вот распредвалы что-то совсем мне не нравится. Мусор, да, был? Как думаешь? Ну, не исключено, да. Ага. Дальше, значит, снимаем коробку, переворачиваем блок, разбираем все снизу, показываем вам. Так, ну еще, когда снимем коробку, у нас еще один сюрприз, о котором мы не знаем, да, что там, в каком состоянии. Это маховик и сцепление. В общем, в одну сторону, Еще работает, а в другую все в мертво. другую не пружинит. В общем, какая-то череда неудач по этой машине. Это мы еще сцепление не смотрели, это просто маховик смотрим. Сцепление поменяем, тут тугое было уже. Как-то вот так вот. Боимся уже дальше-то разбирать. Ну, диск подизношен уже он. Тут какими-то кусками выгрызен. А это не куски, это пыль. Ну, Саша трогался, пытался тронуться, говорил, что жестко трогается уже. Здесь вон все уже Здесь видно, что да. подизношен. И на корзине большая выработка на лепестках. Ну, подшипник, понятно, что изношен. Шумит, Да, это даже, в песках выработка. да, там уже даже не показываем. Это понятно не так. Подшипник в первую очередь. То есть сцепление, маховик, фазовращатель. Что там? Что там? Ну, по поводу распредвалов. По поводу распредвалов, да, что еще-то? Масляный насос. Господи. Охренеть просто. Сняли маховик. Сальник вылез. Почти вывалился, не знаю, он говорит, его мы меняли его. Да, этот сальник меняли, потому что из-под него давило. И тогда ему Не добили, что ли, до конца. сказали, что сцепление нормальное. Это было 3 года назад, он говорил. Он просто вывалился нахер. На самом кончике стоит. Ну слушай, он держал. Держал. До последнего. Ну еще, да. И масла не было, все нормально, сухо было, блин. Вот так вот. Можно, короче, не корячиться, Саня, а делать вот так вот. Санька, ручку. Какой грязный мотор снизу, друзья. Коробку сняли. В общем, мотор прижженный мальца. Что там? Да он вкладыши, говорю, с полосками и на коренных вот там, и на шатунных. То есть тут грязи-то, похоже, быть, болталось-то нормально в моторе. В общем, все эти последствия, кроме сцепления и маховика, из-за грязи, блядь. Что-то вообще очень подозрительный мотор такой, весь пошарканный, грязный. Все, раскидали. Что там по колену-то? Саша, Колено нормально. выключи свет. Вот света. По колену нормально. Колено без задиров. Так, Это кольца. Кольца, ну, в принципе, вот на 4-м не залегшие.
Так, вот он. Задира 4-го. Ага, вижу. 3-й. Ну, шевелится, кольца нет, более-менее. 3-й. Грязненько. 2-й. Задиры есть, да, прям видно все. Задиры большие, но машина стучала жестко, даже на горячую стучала. Вот. И 1-й. Вот на 1-м. Что-то, кстати, кольца подзалегшие, а задиров-то меньше всего. 40 тысяч километров он проехал на стучащем моторе, с 90 если. Все, Ром, пока тогда. Ром, пока. Мы заканчиваем. Давайте до сборочки. Всем удачи, пока. Все, потащили машину на стоянку. Сань, что мы собираем? Привет. Привет. Собираем Сам не знаю. спортажа белого. Местного мотор G4 на. Третьего спортажа, а не первого. Третьего, Да, да. ты говоришь, собираем первого спортажа. Нет? Не послышалось? Белого я сказал. Белого, ага. Ром, здорово. Ага. Да. Вы посмотрите это видео, возможно, там через месяц, а мы первый раз после Нового года встретились. Вот, моторы накопились, так что будем собирать вот они. Вот, так, значит, это у нас ИНА, да? ИНА, да. Ага. Кстати, там кто-то писал, первый запуск без смазки опять задерет мотор. Вот, ребят, мы каждый раз не можем об одном и том же говорить, блядь. Вот просто каждый раз одно и то же показывать и говорить. И так видео однообразное. Есть специальная смазка, вот, которая наносится на все детали. Вот сейчас вот все блестит, видите? Это... Не, ну это моторное масло, Да. все поршни смазаны, вы что? Да, все смазано для первого запуска. Вот. Исключено, то есть поршни собраны, поршни автовелт, я смотрю, да, кольца автовелт? Да, кольца автовелт. Ага. Значит, блок расточен в 0,5, шлифованная, смотрю, поверхности, фрезерованная. Что дальше-то, Сань? Говори там, у тебя микрофон. Так, а что это? Головку отремонтировали, плоскость отфрезеровали, блок помыли, Ага. расточили в ремонтный размер, как сказал, 0,5. И Голова? вал помыли, отполировали, Голова? да. Голова отремонтирована, я сказал, отфрезеровали. Клапаны? Клапаны притерли, да, ну там нормально все в целом. Дополнительно? Ой, дополнительно здесь много чего будет. Дополнительно у нас здесь и распредвалы дополнительно, и помпа, по-моему, насколько я помню, и сцепление, и маховик, и удаление катализатора, Масляный то есть насос? прошивка, и масляный насос. Господи. Да, здесь Стартер-генератор? тоже обслуженный, да, он и лежат. Так, цена ремонта сразу же, да, вот сейчас она колеблется от износа мотора, конкретной какой-то цены нету, правильно, там в комментариях кто-то поправляет людей, потому что конкретной цены нету. Она может колебаться там от 150 до 200, все зависит от износа мотора, как вы долго ездите со стучащим мотором. Вот сейчас, видите, некоторые, конечно, без распредвалов обходятся, да, там без Ну, это масляного на насоса. самом деле такой, это единичный случай. Да, то есть здесь будет по максималке все. За 200 выйдет, это в любом случае. Вот. А когда у тебя обычный капремонт, там, да, просто расточить, отполировать какие-то детали, и все, там где-то 150-170. Вот. И если что-то дополнительно, вот, то понятно, что прибавляется. Да. Идем на стоянку, откапываем автомобиль. Так, форсунки стоят на месте, установлены. Эти форсунки родные от двигателя G4N, они устанавливаются с завода с 2017 года на автомобиле с этим мотором. Вот, стоит автомобиль, Туксан, да, вот он уже, понятно, что с масляными форсунками. В 2017 году, там в середине этого года начали ставить форсунки. Мотор, в общем, низ сделан, колено на месте. Все протянуто динамометрическими ключами, все по мануалам, все отлично. Сейчас закрываем низ поддоном, да, переворачиваем. Коробка, головка. Все смазано для первого запуска, еще раз повторяюсь. Значит, здесь еще у нас маховик устанавливается новый. Ни оригинала не было, да, Сань, ты говоришь? В этот раз почему-то не было. Да, поэтому дорого. Вот, и, естественно, сцепление и диск сцепления новый, и подшипник выжимной. То есть, получается, еще раз повторяемся, человек, когда покупает двигатель G4N с механикой, он еще, грубо говоря, после 100 тысяч может попасть на маховик, так как он здесь двухмассовый, в отличие от G4KD. Не просто все. Соответственно, мы вам показывали, что тот маховик не работает, то есть в одну сторону он отрабатывает, да,
вторую уже не работает. Поэтому лучше заменить при разборе. Тем более сейчас лишний раз не платить за снятие коробки. Вот такое вот попадание с механикой на G4NA. Сцепление на месте. Ставим коробку. Подшипник меняем. Подшипник новый. И сцепление с диском новое. Закрываем. Ну что, друзья, поставили новые распредвалы. Все помазано смазкой для первого запуска. Вот специальная смазка. Монтажная паста. Это новый? Да. Блин, Саня, пипец, тут попадалово-то человека. Хорошо, постели менять не пришлось. Ну да, вот это. Обошлись со спредвалом. И еще новый, да? Насос масляный. новый, да. Он в крышке идет, с крышкой вместе, с передней. Так, это передний привод у нас. Передний, да, передний механик. Так, Саша вот распечатал новую крышку с насосом. Здесь все поставили. Новенький натяжитель с храповиком. Сейчас подготовим, продуем, нанесем герметик и поставим крышку. Машину со стоянки притащили, отморозили, с большим трудом выдернули трактором. Еще там стоят машины, как-то выдергивать надо. Так, теперь здесь мотор собран. Значит, что у нас? Помпа поменена, стартер-генератор у нас обслужены. Здесь крышка на месте, клапанная крышка на месте. В принципе, здесь ты вырезал, да? Да. Вырезал. Завтра прошивать будете, да? Или когда? Прошли, да? Завтра, ага. Все, коробка на месте, все готово. Сейчас поднимаем автомобиль, снимаем подрамник колеса, подкатываем стол и опускаем автомобиль на двигатель. Все, в принципе, все нюансы. Здесь ничего такого сложного нет, обычный автомобиль. Ну что, мотор у нас в машине. Заливаем масло в коробку. У нас тут передний привод, если вы помните. Поэтому ни раздатки, ни кардана, ни редуктора заднего нет. Поэтому масло только в коробочку мы заливаем. Вот хоть какая-то экономия на масле, да? На спичках, да? Повезло. Повезло. Масло здесь заливаем, пока не потечет отсюда. Заливаем, значит все. Ну что, потекло маслице. Все, заливаем маслице. Все собрано. Все на месте. Вот. Ну, эти детали пластмассовые мы не моем. Вот, оставляем так, потому что если попадет вода, не дай бог, потом в цилиндры. В общем, все как есть. Это уже на совести клиента. Пускай идет на мойку и просто моет мотор снаружи. Вот. Так, сейчас мы заливаем. Рома тут полы протирает у нас. После себя грязища остается, конечно, очень много, блин. Зима это такое дело, когда нужно еще поработать, а потом еще убираться. Вот. С машин капает и течет. В общем, это масло. Мы сейчас запускаем мотор. Он у нас поработает, нагреется. Потом мы его сливаем. Как бы промывочное масло. Потек антифризик. Вот опять же, кто пропустил, смазка вся положена, все смазано для первого запуска. Все отлично. Сейчас погремит цепь чуть-чуть. Погремела цепь, успокоилась. Пускай погремит коробка. А что такое гремит? Коробка. Почему? Сцепление тут не едет. А почему? Притрется, да, сказать? Притрется. Что-то как-то шумновато. Ну, у них коробки шумные. Так, здесь у нас ходовые комплектация даже не средненькая, а пониже, поэтому вместо ходовых огней в этой Это лампе... средненькая, это минималка. Да, горит вместо ходовых огней ближний свет, поэтому фар будет бить по глазам. Так, смотрим, Саша уже смотрит все, течи, слушает, коробка шумит. Что-то я не думал, что так шумит. Ну да, слышно, что это коробка. Прогреется. Вот отсюда. Во, все. Сцепление нажал, прекратило. Отпустил сцепление, опять зашумело. То есть мы вам сейчас показали, что это коробка.
Нет, сцепление поменяли. Сцепление Поменяли? новое, и маховик новый. Тут все по-богатому. Оп. Ну, она прекратит? Греется, да, сейчас. Промажется все. Просто масло сливали еще, да, считаю? Сам двигатель работает, кстати, хорошо. Вот пошло вгорать. Но мы уже говорили про эту машину, что она вот вся грязная. Человек ездил, не заморачивался, все подкапотное грязное у него было. И радиаторы мы здесь не мыли, да? Мороз был, да? Были морозы сильные, мы поэтому не мыли радиаторы. Вот, мы решили так, что человек летом обкатает все, приедет, и мы ему отдельно помоем радиаторы. Поднимаем, смотрим все снизу. Вот сейчас опять компенсатор, да? Постукивает, да. Заклацал. Вот сейчас закончил. Опускаем. Еще погреем чуть-чуть и сливаем. Все, погрели. Сливаем. Ну и коробка, похоже, так и будет шуметь. Че? Из-за того, что стучал двигатель, не обращали внимания и на коробку. Не знаю. Следующий шаг, тогда будем ремонтировать коробку. То есть на них проблема, разваливаются подшипники. Это первичного вала, да? На первичном, да, обычно. А пятая передача это только на КД? Да, на тех коробках. Ну что, масло слили и уже залили новое. Сейчас Саша выставит уровень. Бардальчик? Бардаль, да, 540 пока. 5,40 пока. На обкатку. Потом через 1000-1500 человек обкатает мотор и сольет. Ну, коробка шумит. Посмотри там пробег-то. 134. 134. Вот сейчас заведешь, подержи сцепление. Давай, отпускай. Нажимай. Ага, все, отпускай. Вот проблем с коробкой-то, да? Этот маховик, сцепление. Плюс еще надо сейчас вкладываться в подшипники, в первичный вал. Вот тебе и сэкономил на механике, дяденька. Нормально так. Ну что, по подвеске ты все сделал, да? Да, То, что поменяли только шаровые, а это... Шаровые поменяли. Все остальное, человек местный, если захочет, приедет. Приведем машину в порядок, все остальное тоже, потому что здесь есть что поделать. Крышку мы ему отмыли. Была такая же, как и аккумулятор примерно. Еле отмылась, блин. Ну, короче, звук коробки перекрывает звук мотора. Пипец, конечно, обидно. Не слышно ничего. Ну ладно, что делать. Все, завтра что? Юра-то придет? Так отчет, да, или завтра, или сегодня вечерком зайдет. Прошьет ее. Ага. Все, да? Погоняем и позвонить завтра. Завтра погоняем, и все в течение дня посчитаем, сколько стоило все. Потому что сумма, наверное, будет не маленькая. Сделаем углы, отрегулируем на ней. Ну и будем выдавать. Дадим дальнейшие рекомендации по ремонту коробки, по подвеске. Чувак, наверное, подумал, бля, лучше бы я продал машину. Не, ну машина на самом деле, она такая уставшая. Уставшая, По ней прямо видно, что она уставшая. Машина вроде не старая, Да. но не очень за ней смотрели. Пятнадцатый год. Слышал двери, как открываются? Она битая еще, походу, еще.
Она что, задевает, что ли, где-то здесь? А, вот, да? Вот в этом месте, что ли, Ну, я не задевает? знаю, может быть, я не открывал. Господи, она вся, ну, битая, да, ржавчина здесь. Странно. Может, и не здесь задевает, фиг его знает. А кто сказал, что битая? Он говорил? А что, не видно, что ли? Ну, вот здесь вот стукнутая, да. Ржавое все. Ну, тут уже нефиг ждать, что коробка успокоится, действительно это подшипники. Да не, Все? не Да? Да, да. Что делать-то? Все, давай, до следующих машин. Всем пока. Счастливо. Давайте. Счастливо. Сейчас Саша сцепление нажал. Во. Подожди-ка, я сейчас сниму без петлички. Без петлички. Идеально. Всем пока.